Что это? Что это у нас такое? Какой волшебник разжег волшебный зимний костерок? Как это уютно смотрится из окошка. Вот все хожу и время от времени все таки кидаю взгляд на этот пылающий жаркий огонь. Вот правда, вот достаточно одного взгляда на костер, и вот такой вот серый денек, прохладный и сырой, сразу становится как будто бы уже и более ярче. Юр, ну, может, не накрывать, а? Ну что ж ты мне красоту? Вот Юрка все таки решил накрыть фонтан. А здесь так ярко разгорается у нас костер. Вы знаете, наступило время глинтвейнов, пахнущих дымком, корицей, гвоздикой, пряных, пьянящих, горячих, согревающих напитков. Это Юрка у меня языком цокает, услыши, как я здесь комментирую, а я смеюсь. Видите, мы уже убрали мебель свою, потому что здесь у нас не морозы, а скорее сырость, чтобы плетеная мебель не портилась от сырости, не покрывалась грибком. А еще вот у меня вот такое сокровище появилось. Про историю ее расскажу попозже. Это из зингеровской станины. А вот та, что у меня была, стоит здесь пока что. Зимний беспорядок у нас в нашей беседке. Юрка скрипит скотчем. По-моему, на всю улицу. И посматривает на меня недобро. И слышу мои комментарии. Сюда перенесли кресло-качалку. О, круто, круто. Круто, круто. Прямо новый арт-объект у меня появился в саду. Роза уже. Ну, мы розу это тоже сейчас почикаем немножко, чтобы тебя не мешало. Розу сейчас почикаем, занавесочку соберем, уберем. Клематис вот уже пожелтевший тоже надо. Что выкинуть? Трубу? Коробку? А труба зачем это нужна? А, не-не-не, это выбрасывать нельзя, ты что? Я такая, трубу, не вижу, что здесь мои украшения висят летние.
Так, все, пошла я делать или чай, или глинтвейн, потому что пока тут стояла, крутилась в беседке, просто задубела уже. Хотя вроде бы как бы +6 сегодня, и ветра нет, но настолько неуютно и сыро на улице. Ну что, Юра работает, я подумала, что мне тоже есть чем заняться в саду, оделась потеплее, вышла и хожу, определяю себе фронт работ. В саду всегда есть чем заняться, даже если на первый взгляд подумаю, что вот вроде бы и делать-то особо нечего. Вот сейчас буду состригать отросшую эту мою перголу, так чтобы на весну у меня осталась только такая коррекция косметическая, потому что весной и так будет много работы. Ну, можно кое-что сделать и заранее в таком случае. Да. Использовать за место стола. Отлично, отлично. Даже можно вместо стола. Даже как-то узковато. даже как-то жалко как подставку под цветы. Ну хорошо, давай. Уже доделал, да, или еще что-то будешь с ней делать? Ну, тут чуть-чуть напильничком и заклеить эти А. пицы. А чем ты будешь это заклеивать? Да есть такая лента. У меня там есть кусочки, не знаю. Может, широкую найду. Ага, ну хорошо. Вот есть у меня такой волшебный кофейничек. Достался мне по случаю. Чем только он не служил. Ну, естественно, кофейником. Потом очень долгое время служил уличной пепельницей для мужских посиделок. И вот я его наглым образом просто экспроприировала. Думаю, что кое-кто его даже узнает, да, Ира? И вот что мне тут в первую очередь не нравится. Вот эта вот ручка. И я хочу как-то приделать вместо этой ручки вот эту штуку. Кованый элемент такой. Естественно, без мужской силы здесь не обойдется. И без мужских умений. Поэтому этот этап преображения будет творить Юра. Вот Юрка у меня на все руки мастер. Таки приварил. Хотя обещал, что не получится, чтобы я не обижалась. Вот такая штукенция получилась вполне себе декоративная. Теперь нужно думать, как это все украшать. Костер, гори, вдохновение, приди. Юрка такой ржет, говорит, скажи, что мы камином двор отапливаем, чтобы растения не мерзли. Шутки шутками, а работа у меня тут кипит и продвигается. Адель меряет новый комбинезон. Она в нем, по-моему, ходить не может. Пошла. Что это за походка, Аделя? Лунная походка. Так некрасиво. И все равно танцует. Балерина. Юра, как ты уже и там поправляешь? Ай, красивый какой, с поясками, да с заклепочками. Аделька, ну что ты как вкопанная? Иди вперед, позови ее. Надо прикормить чем. Пошла. Ой, молодец. Пошла. Дай ей печеньку. Аделька, тебе идет, тебе прямо к лицу.
к лицу. Бегом, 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 бегом. Что-то вкусненькое. О, вот уже и красиво ходит. Ну, сейчас не пью, сейчас начну. Сейчас пью. Да? Красивый, красивый комбинезончик. Все, гулять можно. Пошли гулять. А с ними сразу новогоднее настроение. А красивые какие, ровненькие. Небольшие, прямо вот такие, порционные. Да, Юра? Хорошие елки такие. Интересно, как тут цены? Да, 1002 не меньше. Я когда гаёл. Пихта. Почем вот эта пихта? 1900. Ну вот, Юра угадал. Как и сказать.